что Трамп опять работает очень очевидно и слишком быстро. Большой расчет, что он эту паровую машину, этот Карлсон, сейчас взорвет. Есть люди, которые будут продолжать поддерживать Трампа в любой ситуации, потому что они считают, что он им делает деньги. Да, он ужасный, но деньги, бабло у меня растет. Трамп у власти, это означает, что это полный развал всего, до чего он дотрагивается, а он хочет дотянуться до всего. Сейчас он дотянулся до центра Кеннеди, сейчас он хочет построить арку в Вашингтоне высотой с 20-этажный дом. Как вы думаете, что там будет написано сверху? Конечно, Трамп. Привет, друзья, я Григорий Герман, с нами снова Юрий Рашкин, здравствуйте. Здравствуйте. Что бы ни происходило за окном, метели, бураны, жара, ливни, тропические муссоны. Главное, чтобы у вас стояли подписки на канал Рашкин Report, Рашкин Report News и на YouTube канал ICTV. Ну а если еще и колокольчики, то в принципе боженька где-то там сверху обязательно поставит над вашим именем свечку, что будет означать его крайнее благоприятствование вашим дальнейшим планам. Хоть это звучит эзотерически, но на самом деле логика очень проста. Чем больше вы знаете, тем проще вам жить. Я Рашкин думаю, что, Report. наверное, когда стоит, это хорошо. Да, это без сомнения, это очень хорошо, да, это вот Stardust, знаете, такой рассыпается над головой тех людей, которые подписаны на канал Рашкин Report и на YouTube канал ICTV. Юрий, Эпштейн, файлы опубликованы, файлы обсосаны, рассмотрены, просмотрены, открыты сайты, где можно узнать, есть ваше имя в файлах Эпштейна или нету. Но самое главное, как мне казалось, уровень доверия-недоверия к Трампу после опубликования файлов Эпштейна особо не изменился. Я не туда смотрю, или это действительно так? Я думаю, что изменился подход в каком-то смысле базы Трампа. Все чаще мы слышим от базы Трампа, что они не могут поверить в то, что преступления против детей не расследуются глубже, что мы не хотим добраться до конца, до глубины и разобраться во всем том, что происходит. И то, что Трамп стоит на пути, как бы продолжает активно покрывать расследование и не давать ему происходить, это заметно всем. И тогда можно сказать, что там, я не знаю, это не про Трампа, это про демократов, но там очень уже много имен всплыло. Тут конгрессмен Хана, значит, как он, Рокана, Мокана, надо выучить уже этого, значит, замечательного индийского конгрессмена из Силиконовой долины, который, значит, вместе с Томасом Масси, они вскрыли это, провели закон, по которому произошла полная публикация. Представляете, теперь, значит, Министерство юстиции сказало, что они могут зайти и посмотреть на это дело без того, что у тебя там было вычернено. Окей, все собираются, давайте посмотрим, что происходит, конгрессмен. Там 4 компьютера. И эти 4 компьютера нужно разбираться, там выбросили как бы информацию и копайтесь. И конгрессмен есть Раскин, с похожей фамилией на мою, но у меня Ш, у него С, так что, возможно, дальний родственник не копался. Так он считает, что там можно 7 лет таким манером копаться, чтобы разбираться, найти, если все это просмотреть. И плюс они находят на моменты, когда вычернено имя, и его вычерненным уже дали эту информацию из ФБР, то есть как бы трудно вообще найти невычерненную информацию, не зачерченную. И доверие от этого к Дональду Трампу явно не повышается. Доверие к Дональду Трампу разрушается сейчас как бы на уровне того, что каждый день он заявляет, он подтверждает тому, то, что ему нельзя доверять. А вот вокруг него доверие сейчас стало еще меньше. Это очень опасно для этих людей, потому что в отличие от Трампа, который у него-то работа на 4 года, его нельзя уволить. А их всех остальных очень даже можно. Единственное, что тут, правда, многое зависит от Трампа или от Конгресса. Потому что о чем я говорю? У нас есть министр торговли Хауард Латник, который, открыто врал про свои связи с Эпштейном и говорил, что он там пришел с женой, и потом мы с женой за 6 ступеней до нашего дома сказали «никогда больше» и так далее. Потом выясняется, что они там имели ланч, с семьями приехали на остров Эпштейна. После этого, после того, как его уже признали виновным, он уже, все это уже произошло, он с ним продолжал общаться, бизнес с ним вел, соседом был.
И он, значит, министр торговли, и опять нагло нам врет в лицо перед Конгрессом. Ему тут пришлось объясняться. Очень было приятно наблюдать его, как он просто не, он не был готов к этому вопросу. Готовы ли вы, сэр, мистер Латник, передать нам все записи ваших общений с мистером Эпштейном? Ой, я не об этом, я не подумал об этом. Вот это интересно вот его наблюдать, как он крутится под таким от Конгресса. Значит, есть какая-то сила, по крайней мере, то ли стыда, то ли пристыдить. Мгм. Посмотрим, что будет дальше. Потому что Трамп может уволить. Трамп может, то есть сам Латник может сказать, я ухожу, и, и Конгресс может устроить ему импичмент. И мы говорили о том, чтобы устроить импичмент министру внутренней безопасности за айсовские дела. Теперь мы хотим, значит, Конгресс устроить, им поговаривает импичмент Латнику за Эпштейна. И это, понимаете, мы уже говорим о том, что имя Трампа упоминается в делах Эпштейна миллион раз. И если мы об этом говорим, то это не только больше, чем Иисус Христос в Библии, но это идет как бы шквал, волна по всему миру, ну не хуже панамских бумаг, которые были несколько лет назад. И это проверка каждого государства и каждой личности, их репутации, их авторитета государства, морали в государстве. И мы видим, что какая-нибудь Норвегия или Великобритания намного серьезнее относится к такому скандалу, где, говорят, правительство Кира Стармера имеет 70% шансов рухнуть, потому что он продвинул на позицию, значит, друга Эпштейна, этого лорда Мендельсона. Хотя я могу себе представить, что, можно сказать, смотрите, у Мендельсона близкие отношения с Трампом. Да. Трамп человек важный, ну давайте назначим человека, с которым надо было думать глубже. Почему у него хорошие отношения с Трампом? А потом все подзалетели. Поэтому это дело Эпштейна, оно продолжает отзываться очень радиоактивно каждый день. И Трамп продолжает пытаться отвлечь от него внимание. И очень хорошо сказал Джон Осsoff, настолько хорошо, что потом конгрессмен Кана это, значит, использовал это выражение, что у нас этот класс Эпштейна, который нами правит. А вот у меня возникло ощущение, что выбросив вообще весь вот этот вот архив полностью, они как раз создали такое облако и туман, да, туман информации, overdose, да, то есть вот это, по сути дела, это как DDoS-атака, да, то есть вот когда перегружаются входные порты, да, и вот входные порты у всех, кто за этим делом следил, а следили за этим делом, да, практически все американцы, насколько я понимаю, вот у них сейчас это все перегружено. И это может быть методой, которая приведет к тому, что большинство американцев может сказать, господи, да блин, уже фиг с ним, с этими файлами Эпштейна, уже слишком много информации. Знаете, вот все, перегруз, отсекаем лишнее. Может ли быть такое, и действительно ли это может быть такой предвыборной стратегией в преддверии мидтермов, когда, ну, все, выбили вот таким вот образом оружие? Понимаете, с одной стороны, любая новостная тема может перегрузить людей. У нас, я помню, как одно лето говорили бесперерывно про то, как акулы атакуют людей. Мгм. Господи, вдруг акулы стали такими опасными этим летом. Но то, что мы наблюдаем здесь, это преступление против детей. Сейчас из этих сливов информации мы видим, что самой молодой жертве было 9 лет. Вот, и для Америки это все-таки очень важная красная линия, потому что это не демократы, это не республиканцы, это взрослые и те, кто согласны потакать своим собственным, так сказать, желаниям и похотям, когда у них выясняется, что у них много денег, и они могут типа делать, что хотят. А потом выясняется, что на этом острове Эпштейна закупались сульфурик acid, которая нужна для того, чтобы кислоту, для того, чтобы тело расчленить. Там в спальне было тайны фотографии двери, которые можно тело сбрасывать в океан, в море. То есть это там вообще что, преступление, там убийство, что ли, там была фабрика убийств, что там происходило? И если мы говорим, знаете, это уже слишком много для нас, это too much, то мы как бы признаем, что нас вообще ничего не волнует, ничего не интересует, и тогда какая Украина? Мы даже о детях не заботимся. И я думаю, что Америка просто не в состоянии сама себе такое сказать и сделать. Поэтому этот скандал будет продолжать быть тем фоном, на котором это все будет происходить, все наши выборы. И в каком-то смысле ситуация, можно сказать, выглядит как пререволюционная. Потому что настолько мы видим, что наши элиты и справа, и слева в центре, нас провалили,
Вот это интересно наблюдать, например, как сейчас демократы относятся к тому, что Клинтонов вытащили, должны они дать показания перед Конгрессом. Казалось бы, это же наш вождь, мы должны его спасать, правильно? Все правильные вожди. Мгм. А выяснилось, что демократы это не вождистская партия в принципе. Поэтому, когда они посмотрели на Клинтона и сказали, смотрите, он, возможно, совершил очень плохие вещи, он человек, у которого на самом деле он не создал legacy, он не создал вот своей партии, которая продолжает быть. Он пришел, он выполнил свою роль, он прославил себя, помог стране в каком-то смысле, иногда не особенно, и ушел. Все. И теперь и он, и его жена, если они знали о каких-то преступлениях, то сегодняшние демократы абсолютно не собираются их покрывать. И когда Клинтон это увидели, то они поняли, что им придется давать показания. Мгм. И это очень интересный момент. Это говорит о том, что, по крайней мере, половина политической системы продолжает пытаться функционировать по правилам. Возможно, они из-за этого проиграют. Но они пытаются функционировать по правилам. Так что американцы, с одной стороны, могут от этого устать, с другой стороны, Трамп нам будет продолжать делать из этого шоу, потому что для него дело Эпштейна всегда было для атаки на Клинтонов и демократов. И поэтому, если начнутся слушания, значит, мы еще об этом будем говорить, и об этом. А если Билл Клинтон что-нибудь расскажет, Билл-то может что-то знать. В общем, это может быть очень опасно, и демократы на самом деле говорят прекрасный прецедент. Сегодня вы сажаете Клинтона, завтра мы посадим перед Конгрессом вас, и вы будете давать показания под присягой, и если вы наврете в этот момент, то вас можно за это посадить. Кстати, по поводу демократов. Насколько я помню, демократическая партия во многом, ну, не разбита, но там есть некое количество кланов. Да? Одним из кланов был клан Клинтонов, а второй клан – это клан Обамы. Обама, насколько я понимаю, мимо Эпштейна и мимо файлов Эпштейна проскочил, ну, практически без каких-то потерь. Ну, вот я ни разу не слышал, чтобы клан Обамы или Обама, или Ну, еще кто бы Обама. мог подумать? Оказывается, он просто вот заинтересован в этом, или его не Да, приглашали, не знаю. да, вот удивительное дело. Можно ли сказать, что теперь, в принципе, да, вот там демократическая партия, она начинает собираться или пересобираться именно вокруг клана Обамы? Тем более, по удивительному стечению обстоятельств, Трамп опубликовал вот этот вот твит феноменальный абсолютно, да, с обезьянами, и отмазки про то, что это был король лев, они же, в принципе, уже ни на кого не повлияли, да, эта пуля уже вышла из ствола. Можно ли сказать, что действительно вот файлы Эпштейна, как они повлияют на республиканцев, мы, в принципе, понимаем, что они и на демократов тоже повлияют, но вот таким вот неожиданным образом. Но это действительно интересный момент, потому что кого не было на острове Эпштейна, Джо Байдена. Кого там еще Вот, не было? да, кстати, да. Да, вот это не попал он туда, вот нет его. Хантер Байден тоже туда не попал. А, При этом сейчас выясняется, что Хантер Байден, который занимался метамфетаминами и имел секс со взрослыми женщинами, уже как бы паинька в этой ситуации, потому что выясняется, что преступления были совершены намного хуже, потому что все-таки тут дети уже, мы говорим. И вообще демократы в каком-то смысле оказались тут за бортом, кроме Клинтонов. Такое ощущение, что я не думаю, что демократы без вины. Я думаю, что тут есть свои скандалы, которые нужно искать, но нужно признавать то, что мы видим. На данный момент, когда дело доходит до этого скандала, то мы, например, не видим там про Эпштейна очень много связей. Сейчас большая статья в «Нью-Йорк Таймс» по поводу его связи с Россией, с мгм. КГБ. А вот связи с Моссадом, ну, не вижу. Может быть, они были, но, возможно, они у Гhislaine Максвелл, его этой самой подельницы. Но вернемся к демократам. Смотрите, что произошло, и очень интересно это, потому что это для русскоязычной публики очень важно понять и оценить этот момент. Это не то, что люди сплотились вокруг Обамы, потому что он вождь, ура, ура, ура. А люди сплотились вокруг репутации Обамы. Да, И это да. очень важно, и это репутация человека, который в Соединенных Штатах считается уважаемым, это расизм, и это вот такие вещи, которые для американцев являются очень базовыми. И Трамп, я думаю, в каком-то смысле испугался, знаете чего? Того, что если он пойдет на перевыборы, то он пойдет на третий срок. А кто еще может пойти на третий срок и более популярен, чем Трамп? Да. Обама. Поэтому, когда по-русски называют Обаму обезьяной или чем угодно, проклинают его, и, естественно, можно вспомнить и Крым, и можно вспомнить что
угодно, то это не учитывает тот факт, что в Соединенных Штатах Барак Обама пользуется большим уважением, большой популярностью, и поэтому, когда вот такой, если бы он был ужасным человеком, то это бы чуть-чуть меньше воспринималось, ну, по-другому. Если бы он был вот такой, как Трамп, и мы бы там, я не знаю, ну, это уже невежливо, нехорошо, все равно, а оскорбительно. Но это человек, который пользуется большей популярностью, чем Трамп, и он испугался. И тот факт, что теперь всякие религиозные лидеры пытаются добиться от того, чтобы Трамп извинился за это такой просто наглый троллинг, потому что мы знаем, Трамп не извиняется, он тут никогда ничего не признает. И опять же интересно, что он говорит, это не я, это там не было ошибки. То есть он пытается либо кого-то бросить под автобус, либо снять с себя ответственность. Но тогда возникает вопрос, а почему у тебя такие люди имеют доступ к твоим соцсетям? Ты вообще кого допускаешь? Это что, Белый дом называется? И такие люди могут публиковать, и он продолжает работать на тебя? Кстати, человек, который крикнул ему, что он покрывает педофилов на заводе тогда, он вернулся на завод без последствий, в его, значит, Форд вернул, и он продолжает работать, все нормально, никаких. Так что Америка в этом смысле продолжает функционировать. И Обама, я думаю, сейчас больше является, он интересную игру играет, потому что он достаточно тихо себя ведет, и это дает ему возможность находиться в каком-то смысле почти над этой схваткой внутри. Трамп бесится, пытается его затянуть внутрь, оскорбляет, а Обама все равно выбирает вот эту, как сказала Мишель Обама, когда они идут вниз, мы идем наверх. И это вот посмотрим, к чему это приведет. Пока что это привело к тому, что страна сказала, это too much. Вот это оказалось нашим интересным дном. Кто бы мог подумать? Но оказывается, вот это для Америки дно. И если русскоязычные или люди, которые ну, почему-то не понимают этой динамики и продолжают такую терминологию использовать, то это как бы ниже того, что в США считается дном. Мгм. Очень интересно, потому что, в принципе, если вот уважение к Обаме каким-то образом трансформируется в какие-то цифры, если начнут считать, там, типа, знаете, влияние Обамы на избирателя, то может быть зеркальная ситуация, да, если у республиканцев поддержка Трампа означает, практически гарантирует проигрыш на выборах кандидатов от республиканцев, как мы уже видели в течение там, прошлого года, да, то, может быть, поддержка Обамы будет помогать демократам, как поддержка Обамы, как некоего там морального ориентира, ну или, по крайней мере, человека, которого не оказалось в файлах Эпштейна. Бесспорно, я думаю, что Обама примет участие в избирательных кампаниях, когда дело дойдет до дела. Но Мгм. пока что мы видим, что мы только сейчас входим в период, когда люди объявляют о том, будут ли они избираться или нет. К лету нужно будет собирать, летом будет подписи нужно будет собирать, потом праймарис и так далее. В разных штатах по-разному, но тренд, так сказать, постепенный. И я думаю, что Обама, в принципе, появляется в конце, когда нужно повысить явку, когда он устраивает большие ралли всегда перед выборами у нас, особенно перед президентскими, у нас в Висконсине, потому что такой важный штат. Это не потому, что обязательно там за Васю, за Петю, за Тэмми Болдуин или за кого угодно, а за то, что, ребята, наша команда, мы все как один, и вот он все время пытается быть больше объединителем, чем выбирать победителей. Это то, что пытается делать Трамп вечно, который говорит, вот я тебя выбираю на праймарис, я тебя выбираю, а ты меня критиковал. А Обама ждет, когда закончится избирательный этот праймари процесс, и потом он больше вступает. По крайней мере, это то, что мы видим. Возможно, у него есть какие-то любимые кандидаты, которым он поможет собирать деньги. Это тоже бывает такое, если он знает, о, Обама у вас устроил фандрейзер. Серьезно? Вот, но это, я думаю, максимум, что мы будем видеть, он достаточно тихо играет, и у него абсолютно как бы зеркально противоположная стратегия Трампу, и пока что мы видим, что американцы предпочитают Обаму Трампу, но это всегда так, в том смысле, что когда Трамп говорил, что если бы я был президентом, к нему лучше относились, чем когда он был президентом, чем когда он стал президентом. Если бы Обама стал президентом, к нему тут же стали относиться ужасно, критиковать, как и полагается делать со Да. властью. Так что тут есть определенные тренды. А как по вашему ощущению? Ну, у нас действительно, как вы сами только что сказали, к Обаме иное количество претензий по поводу Крыма, по поводу постоянных попыток перезагрузить отношения с Россией и так далее и тому подобное. Нерешительность в противостоянии России во многом и во многих регионах. Как по-вашему, демократы прошли вот этот вот период трансформации, который позволит им действовать более активно, чем действовал
тот же Обама или даже чем действовал тот же Байден, для которого вот эскалация и деэскалация, да, Салливан и так далее, мы помним все вот эти вот времена. Можно ли сказать, что демократы прошли период некой трансформации и будут более решительны в поддержке Украины? Вот то, что сказать, что они будут более решительны при следующей администрации, Да. бесспорно. А вот то, что они будут достаточно решительны, Мгм. никогда. Мгм. Поэтому тут нужно просто понять их возможности. И я себе представляю, в то время, как я вижу республиканцев, это все время вниз. У них всегда предыдущий республиканский президент не такой плохой, как этот. 45-й не такой плохой, как 47-й, Буш-младший не такой плохой, как Трамп, и, в общем, отдельная тема. А у демократов они идут вверх, но они тоже идут постепенно, потому что нам нужно, чтобы они шли вот так, а они идут вот так. Да. И поэтому теперь как приятно наблюдать, когда Джейк Салливан дает интервью и говорит о том, как нужно поддерживать Украину более активно. Если бы Бесит! он был министром внешних, так сказать, госсекретарем, вот так это выглядит, понимаете? Это как-то странно, с одной стороны, но я уверен, что, как бы, так сказать, это идет по нарастающей, потому что Путин не останавливается, и лекарство как бы не работает, то нужно давать больше лекарства, давайте еще добавим дозу, но при этом никто не хочет, чтобы пациент, значит, скончался. И вот Мгм. это проблема, потому что, я думаю, это вот вопрос в том, когда Путин перейдет границы НАТО. Мгм. Потому что в какой-то момент Западу нужно будет разобраться, мы тут играем для того, чтобы выстоять, или Россия является достаточно экзистенциальной угрозой, которую нужно решать эту проблему в принципе, или с ней нужно просто каждый раз разбираться. Мгм. Нужно более толстые перчатки подбирать каждый раз, когда дотрагиваешься до этого радиоактивного существа, или нужно с ним что-то делать. И вот пока что я не вижу демократов, которые говорят, с этим надо что-то сделать Мгм. раз и навсегда. Это не решение проблемы каждый раз. Мы не можем делать перезагрузки. Мы должны кончать с этим режимом. И если Россия после этого развалится, это их проблема. И как бы вот туда, и вот такого я демократа пока еще не вижу, потому что демократы считают себя более резонными людьми, ну как же так можно, и так далее, и так далее. Вот, а так что демократы будут просто помогать, но недостаточно. И я в этом смысле, наверное, все-таки мне больше всего пока что нравится Джей Би Прицкер, который губернатор Иллинойса. От него, говорят, исходит такой вайб папы. Он Мгм. такой серьезный джентльмен. И у него еврейско-украинские корни, и он и наследник отелей Хайет. Так что вроде бы у него и средств достаточно, и приоритеты правильные. Мгм. Пожелаем ему удачи. Но вот в этом как раз у демократов интересный момент, потому что демократы выбирают себе лошадку, на которой на праймерис, и говорят, мне нравится это, я вот буду ей помогать, там, так далее. А потом происходит праймерис, и мы выясняется, что кандидатом в президенты становится, я не знаю, Гавин Ньюсом. Да. И мы говорим, окей, блин, все за Гавана, значит, надо, значит, такая наша, значит, мы должны выиграть с Гавином Ньюсомом. Я просто думаю, надеюсь, что кто бы ни выиграл в следующий раз, а я предполагаю, что это будет белый мужчина, я надеюсь, что они сделают Камалу Харрис генеральным прокурором. Мгм. Потому что я думаю, что Камала Харрис хорошо бы проследила, чтобы у нас не было того паиньки, который был в прошлый раз при Байдене, который нам так, ну, ждал слишком долго явно Да. со всеми судами Трампа. А вот если Камала Харрис, она уже была генеральным прокурором в Калифорнии, вот ее сделать Attorney General, Да, было бы действенный генеральный прокурор. я Хорошо, думаю. по поводу Трампа. Ну, сейчас у Трампа же ситуация, опасный период, на самом деле, для выборов, потому что там у Трампа низкая популярность, и он явно начнет шарахаться из стороны в сторону, пытаясь эту популярность повысить, и свою лично, и свою поддержку республиканцев. Что он может, на что он, на все он способен, на что он может решиться? Хватило бы мне наглости, хватило бы мне наглости. Я думаю, что Трамп согласен на все. Вопрос в том, что он сможет сделать и что изменит ситуацию, а какие попытки развалятся, потому что они все-таки не организованы. У них могут быть интересные идеи, потому что, я думаю, они тоже все работают с искусственным интеллектом. Но в конце концов это нужно после этого реальность, а реальности искусственный интеллект не реагирует. То может нам посоветовать какую-нибудь формулировочку или какой-нибудь, а вы здесь там проведите такой закон. Мгм. А он проведет, не проведет, уже это открытый вопрос. И у Трампа есть три уровня, на которых он, видимо, решил работать. Уровень первый – это на уровне повестки. Тут мы видим, какой он продает жестокость, он продает жесть. Одним это нравится, большинству это не нравится.
После этого мы видим, что у него есть законодательный уровень, на котором он пытается перерезать округа, он пытается набрать своих кандидатов на все места, он хочет, чтобы с точки зрения инфраструктуры все это как бы было схвачено и работало, все это было в его пользу склонено, значит, стол наклонить как можно больше в его пользу, чтобы мячик свалился, а потом сказать, ну вот, я победил. Мгм. И третий уровень – это силовой, потому что это означает забрать бюллетени, отобрать бюллетени у людей, создать хаос, создать непонятно какую ситуацию, и не везде, только в тех округах, где это близко. И там устроить какой-нибудь бардак, и после этого Майк Джонсон сделает все, что нужно, и дальше тогда опять у Трампа будет большинство в Палате представителей, и все хорошо, мы опять победители. Что проглотит страна, что проглотит население Соединенных Штатов, что проглотит наши институты – открытый вопрос. И поэтому сейчас, то, что я вам сейчас это говорю, это не означает, что я эту идею придумал. Это Мгм. идея, которая сейчас вот обсуждается в политических классах Соединенных Штатов, тех, кого эта тема интересует. И мы видим, как разные институты будут готовиться по-разному, где люди будут искать способы защитить избирательные бюллетени, защитить. Мы видим, как даже демократы пытаются провести закон, который говорит, что АИС не может быть рядом иммиграционной службой, эти силовики, не могут быть ОМОНовцы, Росгвардия, не могут быть рядом с избирательными пунктами, потому что они пугают людей, ну, лучше не приходить туда, где они. Поэтому вот эти все моменты мы видим, как сейчас системы и институты пытаются этому противостоять. Из-за того, что мы следим в основном тем, что происходит, скажем, в Украине, с войной, с поддержкой Украины, с внешней политикой Соединенных Штатов, иногда теряются вот такие моменты того, как это противостояние происходит во вторичных новостях. Но как бы все понимают, потому что Трамп опять работает очень очевидно и слишком быстро. И вот эта надежда на то, что он делает все слишком быстро, надежда это то, что, мне кажется, сейчас есть большой расчет, что он эту паровую машину, этот Карлсон сейчас взорвет. А интересно, вы упомянули три фактора, через которые Трамп может влиять на результаты выборов, но даже приблизительно не назвали то, что он мог бы сделать для того, чтобы общественное мнение перетянуть на свою сторону, а не конкретные участки, подтасовать выборы и так далее. То есть вера в то, что Трамп начнет действовать более адекватно по отношению к России, по отношению к войне в Украине, по отношению к Ирану, Кубе и так далее, или к внутренней какой-то повестке, нет вообще. Ну, как вам сказать? Он хотел бы, чтобы он мог сказать, что он везде победитель. Да. Но это не означает, что это реальность, и это не означает, что ему поможет это на выборах. Потому что для избирателей все-таки важнее внутренняя повестка. Поэтому демократы так много говорят про волшебное слово affordability. Насколько вы это можете аффордить? У вас есть на это средства? Да. Тяжело аффордить. Это президент. Раньше это был Байден, теперь это Трамп. И тут ситуация не изменилась. То, что американцы чувствуют себя в меньшей безопасности, это тоже факт. То, что наша экономика как бы такая под давлением, и мы не до конца понимаем, что происходит, это факт. Но с другой стороны, есть люди, которые будут продолжать поддерживать Трампа в любой ситуации, потому что они считают, что он им делает деньги. Это очень интересный момент, потому что есть достаточно большая группа, база Трампа, которые считают, да он ужасный, но деньги, бабло у меня растет. Потому что часть того, что делает Трамп для того, чтобы смазать, так сказать, лыжи и, значит, это коррупцию, он раздает государство, он ослабляет нашу систему, инфраструктуру, делает это способом того, что возвращает людям налоги. И Мгм. те, кто на этом зарабатывают, говорят, ура, государство слабеет, инфраструктура разваливается и так далее, и так далее, и так далее. Это часть проблемы. Но вторая часть проблемы, люди не понимают, что вот то, что Трамп такой, значит, редиска, вы вставьте слово, которое вам нравится, в личном смысле, и то, что у него история такая, то, что у него было 6 банкротств, и то, что была пандемия, люди забывают, он уничтожает все, до чего он дотрагивается. Он также уничтожит американскую экономику и деньги этих людей. Посмотрите, что сейчас происходит с криптой. Но это же просто, это Трамп у власти, это означает, что это полный развал всего, до чего он дотрагивается, а он хочет дотянуться до всего. Сейчас он дотянулся до центра Кеннеди, сейчас он хочет построить арку в Вашингтоне высотой с 20-этажный дом. Как вы думаете, что там будет написано сверху? Конечно, Трамп. Ой,
Спасибо вам огромное, Юрий. Будем надеяться, что то, что мы с вами обсудили, в особенности про Обам, про демократов и про мидтермы, и про результаты, оно все-таки сбудется, потому что, ну да, даже наблюдать со стороны за тем безумием, которое творится иногда в Соединенных Штатах, достаточно тяжело. В особенности, когда ты любишь Рональда Рейгана, в особенности, когда, в принципе, тебе импонируют Соединенные Штаты времен 80-х, да, или там первой половины 90-х, и вот видеть сейчас таких республиканцев крайне-крайне сложно. Спасибо огромное, Да. берегите себя и до следующей встречи. Спасибо вам. Вы знаете, давайте пусть изберут демократов. Это означает, что республиканцы будут остановлены. Начнем критиковать демократов за то, что они делают недостаточно. Да, И это уже было бы уже, мне кажется, движение в правильном направлении. абсолютно с вами согласен. Спасибо. Спасибо вам.